Короче, нахожусь я в Коста-Рико. Перешеек американский между двумя Америками, южной и северной. Черных тут нету. В основном все белые. Короче, не знаю, ребят. Все не так просто. Путь предстоит. Короче, еще ехать надо. Уже не хочу сказать, сложный, не сложный, пока не знаю. Вот сейчас остановился в Коста-Рике, снял отель за 40 баксов в сутки. Как дальше пойдет, только Бог знает. Буду стараться продвигаться. Впереди меня еще, значит, находится еще 4 бандитские страны. И как я через них пройду, только Богу известно. Флаг Коста-Рика. Едем по Коста-Рика. Okay. Montanhas. Заехали в большой город Сан-Хосе, San José, Коста-Рика. Costa Rica. Такие американские автобусы. Автовокзал? Ticabus. Фирма Текабус. Вот я нахожусь в этом отеле. Такая маленькая площадка красивая. Это где я остановился, уличная. Хозяин христианин. У него в каждой комнате Библии лежат. Ну, на испанском языке, конечно. Вот. Сейчас готовит мне кофе. Конечно, особо ничем не поможет он мне. Просто хорошо, тепло встретили. Он готовит там кофе. Я скоро выдвигаюсь. Все, ребят, короче, бабла совсем мало. Практически уже не осталось ни хрена. Я хожу по Коста-Рике сейчас, пытаюсь найти клиента либо на декор, либо на фонтаны. Дела совсем трудно сейчас. Пока уже в несколько заходил точек, отказывают. Наверное, с опаской, что иностранец. Так, ну вот это отель, короче, который я снял. Блин, дорогой, 40 баксов в день. Бабло только так. А где жить? Не на улице же ночевать. Сейчас, короче, жду таксиста.
Поеду искать русских. Надыбал там адресок один. Está actuando en la película. ¿No lo visto? Está actuando en la película. Ждем такси. Короче, вот это отель, в котором я живу. В этом городе, короче, очень попахивает американским духом. Вот все такое же, как в Америке. Знаки, правила, вывески, машины, автобусы американские, вот эти вот здоровенные. Давайте, ребят, там поддерживайте меня в комментариях, не знаю, там, кто верующий, молитесь. Потому что я тоже верующий.